Всем привет! Вы на канале Спортагус, с вами Ярослав. В этой серии у меня произошла проблема, как бы не сегодня, не вчера, а уже давно. И на протяжении долгого времени у меня получается так, что при открывании двери происходит какой-то стук. И он уже настолько надоел, уже хочу смазать. Взял вот такую вот, сейчас покажу вам смазочку Литол 24. Вот видно, да? Ой, извиняюсь. Так, вот такую вот. Вот она. Сейчас я буду смазывать дверные направляющие. Сейчас пройду, покажу вам, какая у меня произошла уже давно проблемка. Вот моя Toyota Corolla. Смотрите, слушайте, какой звук. Просто ужасный. Вот такой вот у меня звук. Сейчас будем пытаться исправить эту проблему. Как бы уже надоело, настолько уже надоело, как будто я, не знаю, не на Короле 2009 года езжу, а на каком-то 98-го, если не позже. Ну, короче, берем вот эту баночку. Я вот взял вот такую вот кисточку. И сейчас пойдем исправлять эту проблемку. Уже надоело, Настолько надоело. Но надеюсь, она исправит. Ну, под моим расчетом, так-то должна точно. Так. Вот она, направляющая. У меня есть предположение, что направляющая разбита. Как бы придется или менять, или сейчас проблема должна уйти. Как бы. Если уйдет на время, то на время пусть. А если нет, то тогда будем направляющие менять. Сейчас я возьму кисточку. Чуть-чуть сделаем вот такое движение. И начинаем смазывать направляющие. Как бы везде. Потом мы попробуем пооткрывать ее, чтобы она расходилась. Ну, не жалея. Я думаю, смысла жалеть нечего тут. Но все равно какая-то процент уйдет этой смазки. Так, вот так. Я думаю, вот это можно чуть-чуть. Конечно, не очень. Сейчас не сфокусировалось. Не видно, наверное, вам не видно. Вот так вот. Вот таким макаром. Оно потом зайдет, когда буду открывать дверки. Потому что уже настолько достало. Так, видно вам. Сейчас чуть-чуть сюда. А ну, сейчас посмотрим. Так. Здравствуйте. Привет. А кого? А, машины? А, Так надо. надо так. Ремонтируем. Да, Роман уехал. Так. Блять, извините за выражение, ужасный стук, и он просто ужасный. Скорее всего, это направляющие разбиты, которые надо будет разобрать, поменять, снять всю обшивку. Так, я еще попробую, конечно, помазать. Вроде оно ушло, куда-то замазалось. Давайте сюда, ой, извините, вот сюда еще. Он стучит именно в этом месте.
Не, ограничители держат. Раз, дверь. Раз. Держит ограничители. Блин, ну такой неприятный ужас. Ой, ну ладно. Ну и так же сам с этой же стороны. Но только... Ну не всегда есть. Вот слабенький, но он есть. Ну не всегда, но он есть. О, только что был такой звук. Наверное, вы услышали. Так что вот такие пироги. Если хотите обзор на Mitsubishi ASX, я в принципе могу вам устроить, напишите в комментарии, пожалуйста. А по поводу Toyota, что могу сказать? Я хотел, знаете, что просто не сделать и потом рассказать вам, что вот я сделал там, как я просто хотел уже у вас посоветоваться, как бы. Вы в любом случае разбираетесь в этом не меньше, чем я. Хотя я не говорю, что я специалист и не делаю из себя великого мастера. Я просто обычный автолюбитель, который, ну, просто хочет как-то сэкономить на ремонтах, как-то, чтобы обойтись без всяких потерь. Да и самому интересно это сделать. То есть я вот так вот смазал, и у меня, видите, ничего не получилось, как бы, ну... И хотел вам, конечно, полезное видео сделать, но получилось, что вы, наверное, скорее всего, мне своими комментариями напишите, что лучше... Фу, блин, мушка. Напишите в комментариях, пожалуйста, напишите. В принципе, полезное только. Я думаю, что в любом случае кто-то сталкивался с такой проблемой и решил ее. Ну, скорее всего, по моим признакам, по моей оценке, скорее всего, надо будет менять направляющие в автомобиле. По той причине, потому что стук, это не так, ну, как бы он слышно, что он об что-то бьется. Ну, просто ужасно уже. Ну, ребята, если бы у вас так открывалась дверь, я думаю, вы тоже задумались поменять. Ну, блин. Не в обиду запорожцу, всем известному. Но, наверное, у них и то получше, блин, дверь открывается. Так что, друзья, вот такое сегодня видео. Я как бы думаю, в скором времени я все это исправлю. Однозначно исправлю, потому что ну, уже вот тут, вот так вот ездишь, и стук идет и идет. Я как бы давно еще узнавал, до этого уже, наверное, месяца 2 назад узнавал, что мне сказали, это скорее всего направляющие. Ну, я пырскал ВДшкой, только скажу так, ВДшка не поможет в этом случае. Мне уже потом сообщили, я сперва попырскал ВДшкой, она вроде проблема исчезла на какое-то время, ну буквально там может на неделю, потом снова появилась. То есть ВДшка сама по себе она сушит. То есть она на некоторое время смажет вам, но по сути она потом высохнет и ничего там не будет. То есть тут уже, видите, я как бы смазал такой смазкой конкретной, которую я там прочитал в инструкции, там, грубо говоря, для гусеничных этих, как их, блин, называются. Короче, для гусениц, короче, смазка. А? Что ты делаешь? Телефон. А, Видео. Попросили. Ребята, у нас 30 градусов жары, блин, стою в гараже и уже не могу, уже потею. Ничего еще не сделал. Ну и поставьте, пожалуйста, лайки, подписывайтесь на канал, пожалуйста, я вас очень прошу. Я нужен вам, а вы мне нужны тоже. Всем спасибо, спасибо всем за лайки, спасибо всем за то, что вы подписываетесь, комментируете. Мне очень приятно, и я надеюсь, и вам приятно то, что я снимаю. Я в дальнейшем думаю, мы с этой проблемой справимся. Но это не первая необходимость. Но я думаю, если много кто напишет комментарий, то что действительно запиши, Ярослав, это видео, я это сделаю, я разберу эту карту. Сделаем эти направляющие, посмотрим, что с ними. Интересно даже и мне, что там могло такое произойти, что оно такой стук или разбиты.
Я не знаю, как эта штука называется, но этот ограничитель, я когда-то схему смотрел, этот ограничитель, он сам по себе пластмассовый, и он со временем просто изнашивается, его надо поменять. Ну, поменять он тоже стоит денег, ну, то есть надо звонить на разборки, короче, заказывать такую штуку. Ну, так что такое видео, как бы не сильно познавательное, извините, ну, как бы такое рассудительное. И прошу у вас помощи, напишите комментарий, пожалуйста. Все, всем спасибо, всем счастливо, всем хорошего дня, хорошего лета, до новых встреч. Всем с вами был Ярослав на канале Спорт Август.